Я часто думаю, какой будет Украина через 10-15 лет. И вижу наше конкурентное преимущество и на вас. Мы, украинцы, очень умная и креативная нация. И наша задача — создать такую экосистему, чтобы наши таланты и наши талантливые компании не покидали страну, оставались здесь, добивались успеха и работали в Украине. Мы восхищаемся опытом Силиконовой долины и Израиля. Мы со своей командой ездим по миру, берем лучший опыт и создаем уникальный для Украины проект. Юнит Сити открывает возможности для сотни молодых предпринимателей, для сотни молодых команд. Наши студенты уже находят высокооплаченную работу. И наша задача — создать экосистему где все будут добиваться успеха. Здесь будет находиться не только украинская компания. Мы приглашаем мировых IT лидеров, которые, кроме инвестиций, принесут еще свой опыт, тренды и стандарты. Мы начинали проект Юнисити на территории, которую вы могли видеть как руины заброшенного завода. Сегодня здесь создается инновационный город. Нет никакого чуда, чтобы попасть из прошлого в будущее. Только много работы, инвестиций и желания изменить страну. Юнит Сити уже сейчас ценность для будущего Украины. Моя цель, чтобы такой инновационный парк был в каждом крупном городе Украины. Украина может войти в десятку самых инновационных стран мира. И у нас для этого есть все возможности.